Чё, блядь? Звали к диалогу враждующие стороны в Сирии. По их мнению, это единственный способ разрешения конфликта. Как сообщает France Press, сегодня Папа впервые с момента вступления на Святой Престол встретился с правителем Арабии. Поворачивай! Я уебок! Нам надо выехать. Выезжаю зад мне сюда! Я вызову милицию. Я вызвала сейчас! Ну так пускай приезжает. Быстренько! За ваши слова у меня здесь видеорегистратор. Мне похеру! Быстро я сюда поворачиваю, как положено! Что я нарушила? Повернуть, нужно Что я нарушила? Я поворачиваю, а ты сюда стал! Я Что я? остановился, высадить пассажира. Все! Что я нарушила? Вы Скажи! вызвали ГАИ? Что я нарушила? Что я нарушила? Я еду в свою сторону! Вы неадекватный человек. Ты сам неадекватно Вы засранец! вызвали... Понимаешь? Для не город такой, блядь, мужа, чтоб ты задушился. Вот. Понимаешь? Курва ты ебучая. Как ты задушился на этой машине. Если бы не было лжи, если бы не было боли, что с нами стало, скажи, ведь я такой же, казалось, это не сердце, две души, я больше не верю в чудо, я больше не верю в чувства, я насквозь пробита грусть, слышишь, в моем сердце пусто, Давай вот этого пидораса на поджелике зажмем, блядь. Ёбаный пидорас, блядь. Вообще не банутый, ля. Чуть не срезал. Ничего не жаль, ты нас их не дай, стоп, печаль,
кто так ездить-то учил, блядь? Меня? Да. Сам? А ты хуёво учился, блядь? Да. Да хуёво, блядь. Погоняем, блядь. Да ты на своей ведре не уедешь никуда, блядь, ебаный. Давай на деньги стартанем. На деньги? Вот, блядь. Какой из тебя стартер-то на деньги, блядь? Ты здесь на ровном месте ебашишься, блядь. Идиот, блядь. Ебанулся,